Друзья, всем привет еще раз. Сегодня, так скажем, относил кассационные жалобы, да, Главное бюро медико-социальной экспертизы по Тверской области. Как бы такое видео записал, там, конечно, да, ситуация вообще, так скажем, интригующая, скажем так, только ползком, то есть инвалиды должны заползать, потому что гололед просто. Сейчас я нахожусь возле бюро номер 4 ГБМС по Тверской области, значит, это проспект Ленина. Да, вот здесь, как бы, видите, да, песочек там, потом, скажем так, ну, здание не особо, конечно, такое, я вам сейчас вблизи его покажу, как бы, на что оно похоже. Вот, друзья, смотрите, вот это здание, да, бюро 4, вот такая вот информация здесь, видите? То есть такое вот здание. Читаем вот. То бишь, как-то я здесь был, то есть вручал им тоже определенную жалобу, так скажем, да, чтобы письма мне отправлять, деньги на них не тратить, как говорится, было бы с чем возиться. То есть, и, соответственно, мне два дня подряд я их здесь не доставал. То они раньше уходили, получается, то или еще чего. Я не знаю, либо они вообще на работу, как говорится, ну, болт забивают, то есть, соответственно, вызывал даже полицию, да, писал заявление, то есть полиция бездействует, соответственно, писал обращение в прокуратуру, да, почему, как бы, ну, даже приема нету графика, то есть, грубо говоря, даже прокуратура ответила какую-то белиберду, то есть, и все, то есть, по сути, ну, а теперь, как бы, сейчас глянем, как оно внутри. Вот такая железная дверь, видите? Надо стучать в нее, то есть вот такой вот. Ну, напоминает слегка, наверное, какой-то бомжатник. То есть вот такое заведение, как говорится. Вот эта дверь, вот это и есть бюро 4. Вот, друзья, вот такие вот условия, как говорится. Ну, честно, даже приходить не хочется. Ну, вы видите, да, всю эту мощь, так скажем. Все, друзья, всего доброго. Потом еще освещу жалобу, что писала прокуратура, то есть по поводу, вот вы видите, то есть график так они и не повесили, а я вам покажу, что прокуратура ответила. Графика приема нету граждан, то есть конкретно по каким-то личным вопросам, то есть и все. А то есть, чтобы человек подал документы там или еще чего-то, получается, что, ну, такого не существует. То есть, грубо говоря, просьба опять, не просьба, а жалобы мои были проигнорированы. То есть, суть такова, видите, надо громче стучать железную вот в эту дверь. Ну, то есть, соответственно, иногда она закрытая даже в рабочее время. То есть, поэтому, друзья, делайте соответствующие выводы, каким образом вас нагревают, так скажем, с инвалидностями. Всего доброго.